Продолжаем проект, посвященный 80-летию Владимира Высоцкого «Свежий ветер». Стихотворение «Высоцкие годовщины». С каждым годом новые подробности, новые детали, только суть. Кто решил из страха, кто из робости, мы не в состоянии зачеркнуть. Все переписать, прокомментировать, обелить стремимся столько лет. Где они теперь, победы пирровые? У поэта тех Викторий нет. Сколько же ему сейчас приписано, сколько же в активе у него. Годы ускользают тихо лисами, нам не оставляя ничего, нам не оставляя даже выбора ни в судьбе, ни в пунктиках анкет. Динозавры в одночасье вымерли, у поэта тех Викторий нет, и ему дуэль вести бессменную с микрофоном, выгнутым змеей. Этот путь в легенду и бессмертие, путь свободный, а не заказной. Даже в горнем мире он сражается, бой за правду, основной сюжет. Мир освобожден от злобы, зависти. У поэта тех Викторий нет. Лихолетие информационное, технологий новых виражи. Что же вы, великие ученые, шепчете, сознание дрожи? Борется с искусственным, естественный, сил пока хватает интеллект. Победит ли Божий дар посредственность? У поэта тех Викторий нет.